Практически у каждой отрасли существует свои проблемы. И больше всего проблем у нас связано с Николаевским аэропортом. В разные времена он, скажем, там переживал, но давайте так будем говорить, одно время у него была большая нагрузка сельхозавиации. Значит, он работал по грузовым перевозкам, и был определенный пассажиропоток. Давайте реально говорить: на сегодняшний день в Николаевском аэропорту работает, по сути, один, один московский рейс. Даже порт-аэропорт не может на сегодняшний день получить стабильный пассажиропоток на нашу столицу на Киев. Отсюда возникает вопрос, что постоянно руководство аэропорта должно искать грузопоток, потому что зарабатывает аэропорт на взлете, на посадке, на каких-то дополнительных услугах, которые появляются только когда появляется сам самолет. В 1987-88 году строилась взлетно-посадочная полоса. Сказать, что она находится в идеальном положении, в состоянии или на ней нет проблем, было бы абсолютно неправда. Но и нагнетать ситуацию, устраивать, как мы говорим, истерию вокруг этого, заведомо понимая, что ситуация, ну, скажем так, не совсем такая. Вот я долго рассказывал представителям средств массовой информации, одной, не буду, как мы говорим, называть на их совести, примерно час я рассказывал реальную ситуацию. В результате появляется одно. В аэропорту каждую секунду может произойти трагедия. Но, ребята, если бы у нас каждую секунду, как в этом самом э, в аэропорту, там, в Соединенных Штатах, там, в Нью-Йорке, либо там, в Лос-Анджелесе взлетали, садились бы самолеты. У нас бы вообще была идеальная ситуация со взлетной полосой и так дальше. Денег было бы немерено. Но тем не менее, как мы говорим, поднята ситуация. Значит, приехала комиссия, существует воздушный кодекс, который четко регламентирует, кто, когда, в каких случаях вмешивается, если появляется любая информация, которая может каким-то образом значит, сказаться на безопасности полетов. Приїхала комісія, посмотрела. Я об этом і говорив. Могу процитувати то, що адресовано нам, і КП Репорт. Значить, наявність на злітно посадковій смузі, пероні, руліжних дорожках, тріщин, незалитих мастикою, вибоєн, раковин глибиною до 50 мм. Та необхідність. Проведення негайного ремонту аеродромних покриттів і обладнання аеродрому, неготовність у повному обсязі підприємства до роботи осінньо зимовий період, недостатня кількість кваліфікованих фахівців можуть вплинути на безпеку польотів та потребують провадження негайних заходів для подальшої експлуатації аеродрому. У випадку, якщо власником експлуантатного аеродрому не будуть усунені у невідповідності виявлені в акти інспекційної перевірки аеродрому Миколаїв, Номер акта от 29.11.12 года. Державе службы будет разглянуто питання щодо обмеження умов эксплуатации редрома Миколаїв. Значит, мы эти мероприятия сегодня практически разработали. Что значит обмеження? Значит, в данном случае обмеження такие у нас возникают, что если в результате разрушения взлетной полосы под воздействием метеорологических каких-то условий. Трещины, камни появляются, выбоины. Значит, их нужно убирать и заделывать. Значит, чем это опасно? Самолеты с низко расположенными двигателями, такой камень может попасть непосредственно и привести к поломке, при взлете и так далее, и так далее. Поэтому на сегодняшний день эту ситуацию мы получили оценку. Наша задача сегодня довести ее до сведения депутатского корпуса и принять меры о том, что мы как собственники должны либо принять решение, либо перекредитовать их, но принять решение помочь нашему аэропорту. Потому что самостоятельно аэропорт, скажем, не в состоянии выполнить полностью за счет своих ресурсов, которые у него есть финансы, выполнить всю эту работу. Эта работа будет сделана.